Здравствуйте! Вы смотрите выпуск новостей на телеканале ТУВА-24, в студии я, Азамат Ачур. И сегодня в выпуске. На каких условиях со следующего года будет выплачиваться тувинская ипотека? Централизация стоматологических кабинетов, в чем плюсы? Необычное музыкальное поздравление для пап в общественном транспорте. В буддийском монастыре Туптен-Шедруплик прошли молебны у мандалы Авалагитешвары. Какая команда стала победителем в Starting Major Battle? Сегодня на еженедельном аппаратном совещании в правительстве Тувы обсуждались актуальные вопросы. Министр внутренних дел республики доложился, что по сравнению с предыдущей неделей отмечается снижение числа зафиксированных преступлений. Инна Клоян с подробностями. Еженедельное аппаратное совещание началось со сводки МВД, которую озвучил министр внутренних дел Тувы Сергей Кондрашов. Он обозначил, что за истекшую неделю на 21,7% отмечается снижение числа зафиксированных преступлений. Их количество составило 47, 5 из которых относятся к категориям тяжких и особо тяжких. Кроме того, сотрудниками полиции разыскано 8 лиц, находящихся в федеральном розыске. Из ранее совершенных преступлений подростками совершено и нами раскрыто 3 преступных деяния. В территориальных органах зафиксировано 4 несчастных случая с детьми. 2 из них, к сожалению, с летальным исходом. Имеют место факты самовольных уходов несовершеннолетних. За неделю зарегистрировано 3 сообщения, все в региональном центре. 2 разысканы, за исключением 1. В настоящее время проводятся поисковые мероприятия. Ранее уходила, стоит на учете врача-психиатра. В ходе работы по выявлению нарушений в сфере незаконного оборота алкогольной продукции на территории 6 муниципальных образований зафиксировано 38 случаев. Изъято 1100 литров незаконного алкоголя. В этот же период в Центр оказания специализированной помощи доставлено 302 человека в состоянии алкогольного опьянения. В сфере противодействия незаконному обороту наркотиков задокументировано 14, аналогичной неделе 9 уголовно наказуемых деяний. Все раскрыты. 13 в Кызыле и 1 Кызыльский район. 6 административных правонарушений пресечено. Из незаконного оборота изъято почти 400 граммов наркотических средств. За истекший период несовершеннолетними совершено 1 преступление. На автодорогах республики на 30% отмечается снижение числа дорожно-транспортных происшествий. В отношении правонарушителей составлено более 1000 административных протоколов, из которых 100 не имели водительского удостоверения. В прошлой неделе 91. Не уменьшается, а увеличивается. 12 за передачу управления транспортным средством лицу, лишенному или не имеющему права управления. В прошлой неделе 8. На платную охраняемую стоянку за различные нарушения в области дорожного движения помещено 106 транспортных средств. Задержано 33 водителя за управление транспортным средством в состоянии опьянения. На территории республики за прошедшую неделю произошло 20 пожаров, при которых гибели и травмирования людей не допущено. Роста количества пожаров не зафиксировано. В ходе проведения профилактических мероприятий сотрудниками Главного управления проведено 95 профмероприятий в жилом секторе. Охвачено свыше 400 жилых домов. В профилактической противопожарной беседе охвачено свыше 600 граждан. Распространено свыше 300 листовок. Также региональным правительством уделяется особое внимание по организации детского питания. Проводятся внеплановые проверки в школах региона, а также в детских садах. Главный санитарный врач Тувы подчеркнула, что в ходе внеплановых проверок выявлен ряд нарушений. Нарушения в ходе проверок выявлены следующего характера. Во-первых, это несоответствие фактического меню утвержденному, отсутствие сопроводительной документации на продовольственное сырье и пищевые продукты. У нас в образовательных организациях на территории республики задействовано 154 поставщиков продовольственного сырья и пищевой продукции. И на сегодняшний день до сих пор у нас не налажена работа по выдаче сопроводительных документов данными поставщиками непосредственно на рабочих местах в образовательных организациях, пищеблоках. Для решения регулирования этой проблемы необходимо создать в образовательных учреждениях и организациях родительские и педагогические комитеты. Стоит отметить, что такая работа проводится во всех регионах страны. В
связи с этим хотелось бы внести предложение в протокол аппаратного совещания по активизации работы родительского контроля. Это в адрес председателей администрации Кожунов и городов Актовра, Кызыл, Министерства образования. И второе, проработать с Новосибирским научно-исследовательским институтом гигиены по разработке меню организованного питания школьников общеобразовательных организаций. Людмила Салчак в своем докладе также отметила, что в республике активно ведутся профилактические мероприятия по гриппу и ОРВИ. В целом 73,8% от плана сегодня получили вакцинацию. Это 44,3% от совокупного населения. А у нас план, вы помните, что не менее 60% мы должны охватить к 1 ноября. И, соответственно, по федеральному рейтингу субъектов, всех субъектов Российской Федерации будут выставлены уже после 1 ноября, какой охват, в общем-то, обеспечили на территории каждого субъекта. В связи с чем главный санитарный врач Тувы призывает всех жителей республики пройти вакцинацию от гриппа и ОРВИ для формирования иммунитета до подъема уровня заболеваемости. Инна Клоян, Ангер Кужугет, телеканал Тува-24. 20 октября на 79-м году жизни не стало народного художника России, лауреата Государственной премии Российской Федерации Дондука Дойбуха. Творчество Дондука Хиртековича оказало заметное влияние на дальнейшее развитие скульптуры малых форм Тувы. Большая часть художественного наследия Дойбуха хранится в фондах Всероссийского музея декоративно-прикладного и народного искусства в Москве, Российском этнографическом музее в Санкт-Петербурге, Государственном музее Востока в Москве, в большинстве художественных музеев в Сибири, Национальном музее Тувы и частных коллекциях во многих зарубежных странах. Глава Тувы Владислав Хавалык выразил слова соболезнования родным и близким мастера. Выражая глубокие соболезнования родным и близким народного художника России Дондука Хиртековича Дойбуха в связи с его безвременной кончиной, искусный камнерез воплотил в своих работах богатство природы Тувы и ее животного мира, выставлялся во многих городах России и мира, внес большой вклад и в монументальное декоративное искусство. Вместе с другими мастерами он украсил аллею в Телли. Одним из знаковых этапов его творчества стало обустройство фонтана на главной площади Кызыла, который мы сейчас реконструируем. Признанного памятником культурного наследия, Дондук Хиртекович стал гордостью родной Байдайги и всей нашей республики. Это большая утрата для нас всех. Буквально пару недель назад Владислав Хавалык анонсировал продление льготной ипотеки. И во время своей прямой линии он сообщил о том, что на данный момент ведутся переговоры по механизму финансирования. Мы обратились в региональный Минстрой для получения разъяснений. Итогом льготной ипотеки с момента ее начала и до завершения стали тысячи счастливых семей, купивших квартиры по выгодной цене. Благодаря усилиям главы Тувы Владислава Хавалыга удалось добиться продления льготных условий для наших земляков. На своей прямой линии руководитель республики сообщил, что есть два пути развития данного вопроса, которые позволят вновь продлить программу льготного кредитования. Если в рамках тех уже одобренных, продленных до 2030 года ипотечной программы, это прежде семейная ипотека. Семейная ипотека. Либо присоединение нас, так сказать, да, дальневосточной ипотеки. Вот. Все-таки Министерство финансов склонны у нас, чтобы начала работать семейная ипотека, при этом 4%, сейчас 6% годовых, да, 4% взять на федеральный бюджет, за счет федерального компенсировать, и у нас будет 2% годовых. Действительно, на данный момент региональным Минстроем ведется работа по созданию ряда программ, которые в дальнейшем пройдут согласование с федеральным правительством, и только после этого будет утвержден бюджет кредитования, исходя из которого и будут известны критерии выдачи банковского продукта. Тут ожидать необходимо в основном того, что будет только лишь 2%, никаких ограничений. Ну, это пока сложно сказать, не можем ничего не подтвердить, не опровергнуть. Основное это 2% будет. Каждое требование льготной ипотеки это в основном финансы. Каждое требование, оно имеет под собой как бы расчеты, суммы. Из этого исходя и происходит взаимодействие с федеральными органами.
К таким критериям относится первоначальный взнос, возраст заявителя, требования к сумме дохода и многие другие. Если прошлая льготная ипотека была абсолютно уникальна, то сейчас рассматриваются механизмы кредитования дальневосточной и семейной ипотек, где условия абсолютно разнятся. Но, тем не менее, процентная ставка так и будет оставаться прежней. Будет ли там первоначально больше, меньше, ведь это все финансы будет завязано. Опять же, там наличие семей, наличие детей, это тоже как бы финансовая часть. Опять же, вот это по срокам ввода ее тоже, это пока вся работа будет завершена, определены все источники, определены условия, то тогда мы сформируем уже программу ипотеки, полностью отработаем в этой части, и тогда после этого будет запуск как бы ипотеки. Помимо точного продления программы, по оценке эксперта, вновь усилится и строительство новых жилых комплексов. Ведь прошлый опыт показал, где тувинская ипотека, там и возведение новых многоквартирных домов, а то и целых жилых комплексов с развитой инфраструктурой. Арлана Байду, Буяно Юна, Замато Чур, телеканал Тува-24. Записаться заранее на прием к врачу-стоматологу без очередей в любое удобное время в любом районе республики, а также открытие дополнительных стоматологических кабинетов и не только. Это все результаты объединения республиканских зубных кабинетов в единый центр. О том, какие еще есть изменения после централизации, знает наш корреспондент Айсу Мангуш. В рамках реализации плана централизации с начала года в стоматологическую поликлинику принято на работу 12 докторов. 6 из них трудоустроены во взрослой поликлинике, а 6 являются зубными врачами для детей. Также по городу Кызыла работают 8 школьных стоматологических кабинетов. 2 из них открыты в этом году. В феврале по приказу Минздрава нашей республики была начата централизация стоматологической помощи. Вот мы к этому времени централизацию мы закончили. К нам присоединены 8 кожунных стоматологических кабинетов, получается, и 3 кабинета городских медицинских организаций. Теперь в Барунхемческом районе после длительного отсутствия в процессе централизации были открыты 2 кабинета оказания стоматологической помощи для взрослых и детей. Также в отдаленном Тоджинском районе был решен вопрос с врачом-стоматологом, так как долгое время жителям приходилось обращаться за квалифицированной помощью в столицу. Централизация производится для улучшения, скажем так, материального обеспечения стоматологических кабинетов, плюс еще потоки пациентов мы можем маршрутизировать. Допустим, если в каком-то кожуне стоматолог в отпуск ушел, либо нам лично, мы можем потоки пациентов перенаправлять из других кожунов. По данным прошлого 2023 года стоматологическая поликлиника оказала профессиональную врачебную помощь порядка 160 тысячам пациентов. За последние 9 месяцев текущего года во взрослом лечебно-профилактическом отделении прошло уже порядка 70 тысяч приемов. Это очень хорошо, что появилась такая возможность записаться на прием к стоматологу через госуслуги. Не приходится выстаивать, как в стародавние времена, с 6 утра занимали очередь, чтобы получить талончик. Здесь подошел, в смысле дома набрал, зашел через госуслуги, записался на какое удобное время, к какому удобно врачу. Даже и врача можно выбрать. В результате централизации будут оптимизированы приемы пациентов к врачам-стоматологов по всей республике. Люди могут записываться в любое удобное время на прием через единый портал. Также в результате централизации районные стоматологические кабинеты будут лучше оснащены материальными средствами, а нехватка квалифицированных зубных врачей уже решена. Айсу Мангуш, Начиножек, Миран Эргит, телеканал Тува-24. Накануне единого дня открытых дверей федерального проекта «Профессионалитет» состоялось Республиканское родительское собрание, где преподаватели учреждений, участников данного проекта ответили на все интересующие вопросы и родителей, и потенциальных учащихся. Все подробности далее. Выбор будущей профессии – это, пожалуй, одна из самых основных причин беспокойств как выпускников, так и их родителей. С целью помочь им в здании регионального министерства образования состоялась онлайн-конференция, где представители агропромышленного, горного и строительного техникумов республики отвечали на вопросы о своих образовательных учреждениях, особенно о влиянии федеральной программы «Профессионалитет» в создании высококвалифицированных кадров. Во время собрания будем еще представить такие учебные программы и преимущества поступления на профессионалитет, среди которых очень много мест бюджетных, бюджетных мест будет в
В республике данный федеральный проект реализуется с прошлого года. Сначала он появился в сельскохозяйственном кластере. Тувинский агропромышленный техникум села Балгазан получил федеральную поддержку в размере 100 миллионов рублей. На эти средства были оборудованы самые современные лаборатории и цеха, улучшена материально-техническая база учреждения и не только. Все это позволило учащимся получить качественное образование. Наш техникум уверенно занимает лидирующие позиции в системе подготовки специалистов сельскохозяйственного профиля. В рамках федерального проекта «Профессионалитет» мы переосмыслили многие подходы к обучению и воспитанию. У нас есть такие специальности, которые мы уже разработали с участием работодателей. Это у нас технологи продуктов животного происхождения и растительного сырья. С 2025 года участниками федеральной программы станут горные и строительные техникумы. По словам представителей регионального Минобра, среднее профессиональное образование переживает свое перерождение. Ведущие сельскохозяйственные и горнорудные компании республики стали партнерами этих СУЗов, чтобы помочь в создании высококвалифицированных кадров для работы на своих предприятиях. В 2025 году будут открыты новые профессии, новые специальности. Это архитектура, информационное моделирование в строительстве и дизайн в строительстве. На базе нашего техникума будут в 2025 году оснащены 15 рабочих зон по новым направлениям. Это сварочное производство, сметное дело, информационное моделирование, геодезия, организация и обслуживание систем жилищно-коммунального хозяйства и дизайн. Как отметила Олимпия Андар, региональный Минобр надеется, что после проведенного собрания у родителей и детей станет меньше вопросов и больше интереса к среднему профессиональному образованию. Мирганаюн, Буянуюн, Ангар Кучугет, телеканал ТУА-24. Сохранение и развитие тувинского языка – это одно из основных направлений не только многих ведомств республики, но и руководства региона в целом. Так, в прошлом году главой Тувы Владиславом Хавалыгом была утверждена стратегия государственной поддержки и развития тувинского языка в период с 2024 по 2033 годы. Насколько хорошо реализуется данная программа и какие работы ведутся по линии Министерства образования региона, узнавала наша съемочная группа. Реализацией стратегии развития тувинского языка в сфере образования в значительной мере занимается региональный институт развития национальной школы. Институт активно работает над тем, чтобы обеспечить качественное обучение на родном языке и сохранить культурное наследие. В скором времени по поручению главы Тувы Владислава Хавалыга планируется издание новой партии учебных пособий на тувинском языке. В своем прямом эфире глава республики озвучил о своем решении, что издать уже готовые учебники для начальной школы. Это вот учебники по родному языку и литературному чтению. И для республики, для школ республики в общем порядке будет поставлено более 38 тысяч экземпляров данных учебников, и более 11 миллионов рублей будут направлены на реализацию данного поручения. Также Эрик Нарбу поделился, что институт разрабатывает новые учебники по родному языку и литературе для старшеклассников в соответствии с федеральными стандартами. К ним также подготовлены методические руководства и рабочие тетради, что поможет учителям более эффективно проводить уроки и углублять знания учащихся. В детских образовательных организациях более 17 тысяч детей они изучают, то есть они охвачены программой по развитию родной тувинской речи. Всего в республике в этом году функционируют 172 школы. Из них в 166 образовательных учреждениях изучается тувинский язык как отдельный предмет. На изучение его отводится не менее 5 часов в неделю. Кроме того, в целях восстановления образования на родном языке в 2021 году начат эксперимент. По одной школе из каждого муниципалитета в городах Актаураке и Кызыле на родном языке изучают и другие предметы. Учебники федеральные, только Институт развития национальной школы перевел их на тувинский язык с разрешения издательства. Наш институт также реализует такой проект 21. Дело в том, что в 21 школе нашей республики тувинский язык также является языком обучения. Это означает то, что наши дети, это учащиеся младших классов, изучают предметы окружающий мир и математика на своем родном языке. Изучение языка и культуры родителей и предков является общей заботой всего общества. Привитие любви к родному языку, истории и традициям начинается именно в семье. Для сохранения языка одного его изучения в школе недостаточно. Поэтому важную роль играет и использование языка в домашней обстановке, где родные и близкие должны активно общаться на родном языке.
По итогам последнего проведенного федерального мониторинга работают 1090 учителей и родного языка. Да, это с учетом тех учителей, которые работают в начальной школе, и из них более 800 учителей имеют высшую квалификационную категорию. Учителя отмечают эффективность обучения главных предметов на родном языке. Поэтому в будущем планируется постепенно расширять количество таких классов. А для этого сейчас ведется работа по переводу остальных учебников предметов начальной школы, таких как ИЗО, музыка и другие. Мерган Аюн, Начан Ожак, Азамат Ачур, телеканал Тува 24. Самые терпеливые, самые сильные и, конечно, самые заботливые – это наши отцы. В преддверии Дня отца в Туве проводят различные культурные мероприятия, направленные на укрепление семьи и повышение роли отцов в воспитании детей. Так, школа номер 2 поселка Каахем организовала уникальный форум с разнообразными направлениями. Более подробно о мероприятии расскажет Мерган Аюн. Разборка и сборка автомата, проверка меткости на тире, экскурсия по музею школы и различные викторины. В школе номер 2 ПГТ Каахема проходит форум отцов. В Россию День отца пришел недавно и получил официальный статус 4 октября 2021 года вместе с соответствующим указом президента России Владимира Путина. С того времени ежегодно он стал отмечаться в каждое 3-е воскресенье октября. Слова «отец» и «отечество» однокоренные и очень похожи по своей сути. Отец – это гордость, защита и опора. Отцы воспитывают в детях дисциплину и ответственность не только за себя и свою семью, но и за всю страну в целом. Руководительский состав школы номер 2 поселка Каахем решил провести накануне Дня отца интереснейший форум, куда были приглашены родители всех учащихся образовательного учреждения. С самого утра порядка 100 отцов пришли в школу. Для них были организованы различные мероприятия: викторина «Книжные папы», экскурсия по музею, а также мастер-класс «Дошка Баглары». Сегодня ко Дню отцов мы показывали мастер-класс отцам, как завязывать пуговицу, национальную пуговицу и дошка. По ходу мастер-класса мы говорили о том, какая роль важна отца в семье. Роль отца в семье невозможно переоценить. Именно отец создает фундамент, на котором держится традиционная семья. Он прежде всего должен быть примером для своих детей, опорой своей семьи и защитником страны. В первую очередь я вошел в юрту, где проводился мастер-класс «Дошка Баглаары». Было очень интересно. Когда-то я знал, как завязывать, но со временем забыл. Сегодня вспомнил. В школе проводились очень интересные мероприятия. Много отцов пришло. Все общаются и поздравляют друг друга. Кроме познавательной части, в рамках форума запланировано ряд других мероприятий. После всех мастер-классов мы сейчас проведем заседание форума отцов. Наверное, поднимем такие злободневные вопросы, как профилактика асоциального поведения молодежи, детей. Привлечем наших пап к мерам воспитательного воздействия с помощью наших пап, к работе с нашими детьми. Также на форум отцов пришел председатель администрации ПГТ Каахема Амак Андар, но уже не в качестве должностного лица, а как простой родитель, так как именно в этой школе обучаются его дети. По моему мнению, отцам очень понравилась сборка автомата. Очень многие отцы, давно которые уже служили, вспоминали свои навыки, а те отцы, папы, которые не служили, наоборот, приобретали новые навыки. Данное мероприятие очень сплачивает отцовский коллектив нашей школы. Мои дети тоже посещают данную школу, и мы во время мероприятия тоже очень многими отцами познакомились, общались. В завершении мероприятия отцов ждал сюрприз – концерт, подготовленный их самыми дорогими людьми – детьми. Мерган Аюн, Баян Мунгуш, Азамат Ачур, телеканал Тува 24. Непривычное для городского общественного транспорта мероприятие привлекло внимание пассажиров сегодня. Сначала озадаченные происходящим, они вскоре оказались в атмосфере настоящего праздника. Их изумление и недоумение быстро сменились добрыми улыбками и смехом. О том, кто и для чего реализовал такой необычный формат выступления, знает наш корреспондент Айсу Мангуш. Сегодня в маршрутном автобусе было необычное мероприятие, которое удивило и обрадовало пассажиров. Вместо привычной поездки они стали свидетелями музыкального праздника в честь Дня отца. Отец – это прежде всего он защитник
защитник он семьи, народа и отечества. Здесь подразумевается не только защитник при военных действиях и войнах, да, а защитник повседневной жизни. Он должен оберегать свою семью от холода, от голода и от других повседневных таких угроз жизни. Перед пассажирами автобуса выступили артисты Национального театра и студент Кызылского колледжа искусств Кутерек Киргит. Сегодня я со своими преподавателями решил поздравить наших отцов Тувы музыкальным поздравлением. Хотелось бы пожелать им здоровья, счастья и благополучия. Поздравительное мероприятие вызывало исключительно положительные эмоции у пассажиров, ведь никто не ждал, что в обычном городском автобусе их порадует музыкальная пауза от артистов. Это выступление стало частью проекта «Культурный автобус», который реализуется при поддержке гранта главы Тувы Владислава Хавалыга. В сентябре и в октябре уже начался первый этап этого проекта. 1 ноября уже начинается второй этап. Во втором этапе мы запускаем аудиозаписи в общественных транспортах АТП. Проект «Культурный автобус» нацелен на повышение уровня культуры и просвещения жителей Кызыла через организованные культурно-просветительские мероприятия в городском транспорте. Его реализация будет способствовать формированию новых культурных традиций и повышению культурного менталитета среди школьников и молодежи как города, так и окрестных поселений. Айсу Мангуш, Буян Мангуш, Азамат Очур, телеканал Тува-24. В крупнейшем монастыре страны Туптен-Шатруплинг прошли молебны и ритуал Долма-Юлдок, который олицетворяет отбрасывание враждебных сил. И все это на фоне уже оживленной мандалы Авалокитешвары, над созданием которой трудились монахи из Индии. Подробности в следующем материале. Несмотря на утро понедельника, в монастыре Туптен-Шатруплинг многолюдно. Десятки людей Тувы собрались сегодня на молебен и ритуал Долма-Юлдок. По словам монахов, это отбрасывание всего враждебного с помощью священного ритуала богини Тары, который должен быть выполнен в благоприятный день. Его проводят с целью устранения всех неблагоприятных воздействий, факторов и препятствий, а также, чтобы осуществились все благоприятные условия, причины для их созревания и исполнились все благие устремления и замыслы. Молебен проходит в главном зале храма у уже возведенной мандалы Авалокитешвары, которую накануне закончила и оживила делегация из 6 монахов, прибывших из Индии по приглашению пандита Камбаламы Республики Тува. Каждый год приезжает нам из делегации Гомандасана и строит мандалу. Вот этот раз мандала Авалокитешвар. Авалокитешвара – это божество сострадания. Делегации из команды Асана объездили все районы нашей республики. И несмотря на дальние расстояния, да, вот, начиная с Кунгуртук, Тариховского района и все районы нашей республики съездили, обряды делали. Мандала Авалокитешвары – это священный дворец, буддийская модель Вселенной, названная в честь Авалокитешвары, Будды безграничного сострадания. Возведение началось 16 октября, а закончилось накануне. Когда вот возведение мандалы происходит, и потом уже в конце разрушение мандалы происходит. И те пески, которые от мандалы подносят хозяева местности, хозяева воды, в основном это хозяева воды. Разрушение мандалы состоялось сегодня в 17 часов дня. Далее последовал ритуал подношения цокла Мачупа, а после этого ближе к 20 часам произойдет раздача священного песка. Мерган Аюн, Батыр Базан, Ангар Кючугет, телеканал Тува-24. Быть ответственным и трудолюбивым, заботливым и умеющим поддерживать – всему это учит нас наш папа. В честь Дня Отца в этом году особое внимание было уделено спортивным соревнованиям. В формате веселых стартов отцы вместе с сыновьями смогли продемонстрировать силу духа, испытать свою выносливость и, конечно же, повеселиться. Айсу Мангуш собрала впечатления участников и организаторов.
В Туве отцы отметили свой праздник республиканской спартакиадой, в которой приняли участие папы и их сыновья в возрасте от 10 до 13 лет. Участники уверены, что здоровый образ жизни – это залог крепкой семьи. В конкурсе мы участвуем первый раз. Мы приехали из Кахемского района, села Сариксеп. А насчет конкурсов я не знаю. Наверное, будет эстафета, перетягивание канат, веселый старт. Эти вот мероприятия, наверное, для меня, мое личное мнение, важны, чтобы создать крепкую семью, связь между сыном и отцом. Большинство отцов и сыновей впервые участвуют в спартакиаде, но не собираются на этом останавливаться. Они намерены сделать участие в подобных мероприятиях доброй привычкой, стремясь укрепить связи и проводить как можно больше времени вместе. Мы приехали из села Сукпак, также участвуем с сыном в первый раз. Я думаю, что нам понравится, сыну точно понравится, ведь это подвижные игры и спорт. В честь Дня Отца поздравляю всех отцов нашей Тувы с праздником и желаю всем семейного благополучия и здоровья. Спартакиада включала несколько этапов, каждый из которых предоставил участникам возможность проявить свои навыки и способности. Первым мероприятием стала эстафета с различными препятствиями, где участники демонстрировали физическую подготовленность и ловкость. Затем соревновались в дарте, проверяя точность и меткость своих бросков. Также важным пунктом соревнования стало метание аркана, что добавило элемент традиционного спорта. Заключительным этапом стало выполнение нормативов ГТО. Недели ранее в муниципальных образованиях Республики Тыва был проведен отборочный этап. Соответственно, победившие с муниципальных образований приехали сюда сегодня и участвуют в спартакиаде, посвященной Дню Отца в России, среди отцов и сыновей. Всего в республиканской спартакиаде приняли участие 7 команд из разных районов Тувы. Победителям были вручены медали, грамоты и денежные сертификаты. Айсу Мангуш, Буян Мангуш, Азамат Очур, телеканал Тува-24. На сцене Дома народного творчества свыше сотни юных танцоров продемонстрировали свои творческие фантазии, хореографические умения и командный дух. Дети практически со всей республики устроили феерию энергии, драйва, музыки и показали зрителям свой креатив. На творческом вечере побывала и наша съемочная группа. С 1995 по 2011 годы каждый год в нашей столице проводился республиканский танцевальный конкурс «Стар Тинейджер», где встречались танцоры разных величин и направлений. «Стар Тинейджер» был излюбленным традиционным самым зрелищным танцевальным конкурсом всей республики. 15 танцевальных команд со всей Тувы собрались на сцене Дома народного творчества на республиканский конкурс современных танцев «Стар Тинейджер Батл». Конкурс проводится в рамках Года здоровья в Туве для развития культуры, танцевального искусства, создания заинтересованности хореографическому творчеству и здорового духа соперничества среди молодежи, а также обмена опытом между танцорами Тувы. Я представляю команду Project X. Мы представляли танец с 90-х. Я сам с детства танцую. 140 танцоров, где четверть из них парни и втрое больше девушек, показали свое мастерство в современном танце. А сильнейшие участники сошли в танцевальных батлах, где каждый доказывал свое превосходство, выходя на сцену 1 на 1 в напряженной борьбе за победу. Участникам предстояло продемонстрировать максимальную синхронность и уровень исполнительского мастерства. Членами жюри оцениваются артистизм и подача номера. Пришла, чтобы победить, показать себя на этом конкурсе. Мы очень рады принять участие здесь. Республиканский центр народного творчества и досуга решили возобновить очень популярный, очень известный, любимый молодежи хореографический конкурс «Стар Тинейджер». Мы, конечно, боялись, что наберем ли мы участников, зрителей. Очень боялись, но тем не менее сегодняшний день показывает, что
мы зря боялись, и участники есть, и зрители есть. И я считаю, что направление современной хореографии нужно тоже поддерживать, поскольку мы учреждение, которое должно развивать все виды, жанры народного творчества, в том числе и хореографии. В итоге лауреатами первой степени стали две команды. Творческая студия «Салгал» из Кызылского района и группа «Пинкис» из Кызыла. Им вручены дипломы и денежные сертификаты на сумму по 30 тысяч рублей. Лауреат второй степени группа «Нода», представляющая Кызыл. Команда получила сертификат на 20 тысяч рублей. Лауреат третьей степени группа «One Mix», Пихемский район. Участники получили сертификат на сумму 10 тысяч рублей. Айсу Мангуш, Буян Мангуш, Азамат Учур, телеканал Тува-24. Это были все новости данному часу. Я с вами прощаюсь. Берегите себя.